Потому что женщина, у нее любви больше умещается в сердце супружеское, чем у мужчины. Как любит женщина, никто так не умеет любить. Верная женщина, жена. Вот жена такая любящая, она не сможет жить без мужа. А муж, как мужчина, он не вмещает столько любви. Он может пережить это, хотя не всегда. Хотя тоже не всегда. Но по определению считается, что женщина такого уровня не способна жить без мужа. Такая сила любви была. Потом эта сила, она ослабла с течением времени, и в Кали-югу это запрещен обряд. Уже таких женщин, такой любви уже не существует практически, поэтому нельзя такие вещи делать. Я даже слышала такое, что любовь женщины настолько ее обжигает, что она даже не чувствует огня, когда восходит на костер погребальный, да? Она даже не чувствует, боли.